Привет, ребятушки! И сегодня у нас обзор на пиво, то есть эль Алтайский ветер. А кушать я буду пельмени с гренками. Вот. Я опять же не знал, что это не пиво, а эль. Ну, я, в принципе, хотел попробовать все вкусы, поэтому вот, как бы, это сибирская корона. Вот. Снова будем наливать пиво с пеной, потому что одной рукой, блин, очень тяжело наливать. Хотя эль, походу, не такой пенный. Так. Не помню, какой эль по вкусу вообще, я его пил точно, но это было, наверное, очень давно. Опа. Что, это стакан не полный? А, здесь 0,4, все понятно. Здесь 0,4. Вот. Градусов здесь интересно, сколько здесь градусов. 5,6. Ничего себе. 5,6. Вот что тут написано. С фокусировкой беда. Оставит после себя горчинку. Блин, горчинку я не люблю, это точно. Ну ладно, все, короче. Вот такое пиво «Сибирская корона». То есть, блин, эль. Вот. Ну и приступим к обеду. Кстати, блин, неплохо. Да, такой индивидуальный вкус, конечно. Пить можно, но, конечно, часто я такое пить не стану. Ну, вместо пива обычного. Пахнет вообще джином. Ой, пахнет по вкусу. Немного отдает прям джин. Джином. Приступим к обеду. Пельмени как бы сделаны по... Не просто жареные, а по одному из моих любимых рецептов варено-жареные. Сначала, то есть я их отварил, потом пожарил, и жарил я их в не подсолнечном, а сливочном масле. Это придает им, блин, не знаю, просто настолько вкусности, что... Ну, можно и просто в масле, я иногда и так делаю. Но вот представьте, вот какую вареную картошечку с маслицем, да, и пельменям она дает такой мягкий, блин, офигенный вкус, короче. Соус кетчунес, кто не знает, что такое кетчунес, это кетчуп с майонезом. Гренки с чесноком. Плюс это бородинский хлеб. Вот. Чеснок, укропчик, бородинский хлеб. Также овощи. Немножко красного перчика, зеленого. Огурец, помидор. Блин. Никакого русского языка быть не должно. Это не только вопрос использования государственного языка, это вопрос самоуважения в первую очередь. Также и работники аэропортов при общении с пассажирами должны пользоваться украинским или английским языками. Второй русскую речь с больших экранов, пока украинцы просят снять запрет с новогодней комедии. Смотрю опять новости. Вообще люблю посмотреть новости, блин. Вообще не знаю почему, но раньше не любил. Всем, кто кушает, приятного аппетита.
Да, что... Как обычно, в новостях ничего доброго опять не говорится. Никаких хороших новостей для нашей страны. Но опять не слышу. Пельмени я вообще люблю мини, но в данный момент моей любимой марки пельменей не было. Мини-пельмени были мои любимые марки, только вот средненькие. Опять же, совершенно незатратное блюдо. Приготовлением. Также не более получаса, не знаю сколько точно, но... Проголодался, блин, вообще. Единственное, что много говорил, так и не закончил. Вот. Единственное, что... Ну, самое долгое, это вот на пельмени просто кипящую воду, когда уже кидаешь. Пока вода закипит, на минут 10 точно пройдет. Плюс минут 10 поварится. Вот. Ну, их можно не доваривать, поскольку потом мы их все равно обжариваем еще. Вот. Ну, минут 10 поварится и минут 10 пожарится как раз. 30 минут как раз уходит. Гренки я жарю на второй сковородке одновременно с приготовлением пельменей. Ну и также резал все одновременно, поэтому и вышло. Не более получаса. Если, конечно, жарить все отдельно, ну тогда минут 40, наверное, если не больше. А так, в принципе, полчаса это не торопясь вообще. Спокойненько все делаю. Главное, все просто. Никаких навыков, чтобы замутить такое блюдо, не надо. Можете сделать так же красиво, чтобы было приятно кушать. Можете накидать как по-мужски так, перемешав все это с майонезиком. Ну, как вам нравится, в общем. Я просто люблю красиво все разложить так, чтобы было самому приятно кушать. Вот. Слава богу, фантазия позволяет. Блин.
Система с сегодняшнего дня функционирует пока в тестовом режиме. Принципы не работы понятны. А водитель с плохо нарушающим скоростной режим превышение на 60 км в час и выше, сигнал с камеры поступает в ноутбук, патрулирующий в районе экипажа ДПС. А дальше запрещено погоня и задержание. В этом сотрудникам ГИБДД предполагается опять-таки помочь электронная система. Компьютер рассчитает предполагаемый маршрут. Помидорки. Нарушители и могут его поймать. Штрафы в этом Блин, я не помню, то ли черри, то ли не черри, то ли просто сливовидные. Я очень люблю маленькие помидорки, неважно, черри они или какие-то другие. Как обещает ГИБДД, в базе отвечает за одно и то же нарушение не придется. Они почему-то более насыщенным вкусом обладают. Непонятно пока, как должен будет действовать инспектор, если остановленный водитель скажет, что зафиксированное в паре километров нарушение было совершено не им, Ну, эль, конечно, его ближайший родственник. своеобразный напиток. Напоминает просто какой-то пивной напиток, знаете, такой, не пиво, а пивной напиток. Обычный такой фигуры. Не знаю, мне так себе. Ну, я бы вот им поставил 5 из 10. Даже меньше, чем темному пиву в прошлый раз. Поскольку ощущать в пиве вкус джина мне не нравится. Квас в пиве. Ну, привкус темного пива, насколько мне кажется, там отдает квасом. Это еще ничего, но привкус джина мне не нравится. Я джин иногда могу выпить, да. Ну, из алкогольных редких напитков. То есть мои любимые напитки это джин и ром. Вот. Но привкус джина в пиве это не то вообще. Срочные новости, это еще из Сирии. Снова дети погибли в Алеппо. Из подконтрольной террористам части города сегодня в школу попали мины и газовые баллоны. Переделанный снаряд. Сообщили только что Минобороны России. Это случилось во время занятий. 3 человек убиты, еще 12 мирных жителей ранены. В то же время боевики обстреляли ближайший к школе гуманитарный коридор. Погибли 12 мирных жителей, ранены свыше 20 человек, сообщил представитель оборонного ведомства генерал-майор Игорь Коношенко. По его словам, террористы наращивают огонь, пользуясь тем, что 10-й сутки российские воздушно-космические силы и ВВС Сирии не совершают небольших полетов ниже 10 километров вокруг Алеппо. В Москве сегодня представили книгу «Неизвестный Примаков» и издание приуроченное ко дню рождения патриарха российской политики и дипломатии, который будет отмечаться 29 октября. В двух томах собраны уникальные документы, фотографии семейного архива и воспоминания друзей, коллег Евгения Примакова из политики. Что-то странно, ем, не могу наесться прям. Я думал, я к половине уже наемся, но нет. Я еще не наелся. Да, ребят, что я чавкаю, сразу извиняюсь, но сдерживать себя я не собираюсь, поскольку хочу есть, как мне нравится. Россия в следующей осенью примет у себя ассамблею Межпарламентского союза, сокращенно МПС. Форум – это авторитетная организация, объединяющая 170 стран, пройдет в Петербурге. Российские заявки, которые представляют
ел дни, что-то мне очень, блин, захотелось какой-то попробовать новый вкус какого-нибудь Ролтона. Ну или что там, доширак. Не знаю. Иногда вот что-то тянет прям гадости какой-нибудь есть. Вот прям хочется. Скорее всего, в ближайшие дни будет обзор на какую-нибудь лапшичку новую. Ну, я не знаю, для меня новую, по крайней мере. Если увижу в магазине что-то интересное. У депутатов Нижней палаты Российского парламента сейчас первая неделя работы в округах. До конца месяца предстоит отчитаться перед избирателями и выслушать предложения людей, которые за них голосовали. Заместитель председателя Госдумы, член фракции «Единая Россия» Петр Толстой сегодня в столичном округе Вытина-Жулина виделся с представителями Совета ветеранов. Речь шла о работе поликлиник и транспорта. Особое внимание уделили благоустройству Временского леса и восстановлению парковых. Встреча с избирателями — это нормальное общение с людьми, без этого общения. Но, блин, странно, вот этот отель Вообще, мне кажется, быть депутатом, понятно, какие очень быстро, так сказать, дает по мозгам. Не знаю, я даже закусываю. Ну, хотя, не знаю, может, так, первое ощущение просто. власти то, что необходимо менять, то, что необходимо как-то улучшать. Поэтому я хочу понимать вопросы, пытаюсь из этого сделать какие-то выводы, и теперь вот на новом поприще каким-то образом это... Также я говорю, я не люблю долго заморачиваться. Ну, при готовке пищи. Вот, предположим, делать какие-то роллы. Это же очень долго, пипец. Я пытался. Ну, то есть не пытался, у меня как бы со второй или с третьей попытки уже получилось довольно-таки нормально. Но это действительно долго готовится. Ну, не знаю, по крайней мере, я долго это готовлю. Ну, очень много заморочек. Я люблю такие аппетитные, вкусные, красивые блюда. И сделать их может совершенно каждый, также повторить быстренько. Опять же, блюда не какие-то изысканные там. Совершенно недорогие, грубо говоря. Сегодня же представили спектакль, который откроет фестиваль. На сцене Большого покажут волшебную флейту. Вроде музыку Моцарта и немецкие комиксы оперы не предвещали больших сюрпризов. Но это... Промо-ролик спектакля — настоящий битвы. Артисты встраиваются в видеоряд, становятся частью одной большой анимации. Спектакль творческий, как его назвали сегодня сами создатели, требует усилий до 60 участников труппы. Поскольку в постановке быстрый темп, там нет пауз, не успеваешь заскучать, всегда происходит что-то интересное, постановка потрясающая. Вот в Начетовском фестивале шекспировские страсти. Зимнюю сказку привезет театр из Лондона. И даже чеховские три сестры. Правда, совсем уж непривычная для российского зрителя постановка мюзикл. Это американские Ольга, Маша, Ирина. Будет и аргентинское танго-шоу. Страсть, запретные желания, смерть, боль, любовь. Уже более века переплетаются в этом танце. А для ценителей французской эстетики изысканнейший деликатес. Старейший театр Франции. Основан... Я думаю, каждый человек любит покушать. Вкусно и хочет это сделать как можно быстрее. Не, ну есть люди, конечно, которым нравится постоять у плиты, там побольше уделить этому времени.
завтра весом. Дорого. И московский Чернов увидит вновь Джеймса Тьюрера, внука Чарли Чаплина, членного столичного работы. Но я вот долго не могу уделять. Режиссера, он же исполнитель Робера Лепана. Ну, во-первых, потому что времени нету, а во-вторых, потому что, ну, готовить вкусно не обязательно долго. Такая пестрая картина мирового театра в маленьком формате, все-таки 21 спектакль, будет представлен на юбилейном фестивале «Следствие году». Юбилей – это 25 лет. Четверть века Чеховский приводит в Россию постановки со всего света. Постановки ошеломляющие и идущие в ногу от театрального времени. А так юбилей Чеховского подробно Я вот кушаю это блюдо дольше, чем я... Ну, не дольше. Почти так, как я его и готовил по времени. Потом модель скрывает еще немало тайн. На пути майор Черкасова снова встают люди Черкасова. Майор Черкасов, приказываю передать дело майору Пожидаеву. Как вымыть из логова жестокого и хладнокровного преступника, где спрятаны украденные миллионы, любовь рыцаря плаща и кинжала? И можно ли переиграть агентов КГБ, неуловимый паук, летящий своей сетью? Кто остановит убийство? Да. Вот теперь я чувствую, что я вроде как наелся. Все, ребятушки, всем спасибо, всем пока, до встречи.